над Бабьим Яром памятников нет. Крутой обрыв, как грубое надгробье. Мне страшно, мне сегодня столько лет, как самому еврейскому народу. Мне кажется сейчас, я индей, вот я бреду по древнему Египту, а вот я на кресте распятый гибну, и до сих пор на мне следы гвоздей. Мне кажется, что древец — это я, мещанство мой доносчик и судья. Я за решеткой, я попал в кольцо, затравленный, оплённый, оболганный. И дамочки с брюссельскими оборками визжа зонтами тычут мне в лицо. Мне кажется, я мальчик в Белостоке, кровь льется, растекаясь пополам, бесчинствуют вожди трактирной стойки и пахнут водкой с луком пополам. Я сапогом отброшенный бессилен, напрасно я погромщиков молю, под Гога бей жидов, спасай Россию. Насилуют лобазник, мать мою. О, русский мой народ, я знаю, ты по сущности интернационален, но часто те, чьи руки нечисты, твоим чистейшим именем прицали, я знаю доброту моей земли, как подло, что и жилочки не дрогнув, антисемиты пышно нарекли себя союзом русского народа. Мне кажется, я это Анна Франк, прозрачная, как веточка в апреле. И я люблю, и мне не надо фраз, мне надо, чтоб друг друга вы смотрели. Как мало можно видеть, а понять, нельзя нам листьев, нельзя нам небо. Но можно очень много. Это нежно друг друга в темной комнате обнять. Сюда идут. Не бойся, это дулы самой весны. Она сюда идет. Иди ко мне, дай мне скорее губы, ломай дверь. Нет, это ледоход. Над Бабьим Яром шелест диких трав. Деревья смотрят грозно по судейству. Все молча здесь кричит и шапки. Уснят, я чувствую, что медленно сидею, и сам я, как сплошной беззвучный крик на тысячами тысяч погребенных, на каждый здесь расстрелянный старик, на каждый здесь расстрелянный. Ничто во мне про это не забудет. Интернационал пусть прогремит, когда навеки похоронен будет последний на земле антисемит. Еврейской крови нет в крови моей, но ненавистен злобой заскорблю злой. Всем антисемитам, как евреи. И потому я настоящий.